Запускай. Потом. Потом вырежете. Да? Стоп. Угу. Мало оборотов. А, ну да, напряжение еще. Ну, нам уже главное обороты, а не напряжение. Режется оборотов. Да. А не напряжение. Нормально. Да? А, наверное, надо пониже, но по краям выше. Вырубаем, да? Не, видеозапись вырубаем? Снимайте, как Ага. нормально. Он хочет ехать чуть-чуть. Угу. Ну, чтобы видно было, да? Ну, как это, подгонять, да? Ага. То есть, я им объясню потом на видео, что блок неровный, сначала подровняете, да. Подровняете, а потом будете резать. Угу. Ну, тут где-то 5, 10, 15, 25. Да, уже не надо 25. Остановишь. 15 хватит. Да, да, 15 хватит. Ну, да. Потом фигурку резанем еще. Такой же. И все. Ну, ладно. Угу. Снимается нормально? Да, да. Видишь, моргает. Я понял. Всё нормально. То были случаи. Бывали. И не такие, да. Снимать не будем листы, все порежем, тогда уже снимем. Да, да. Само. Весь, да, весь процесс съема листов. Что там такое? Дорезай. Что за хуйня? Он говорит, тащит его. Он обороты добавил. А, тяжело тянуть там? Или что? Ага, он вот шишку ушел. Нихуя себе.
Чого? Хто? Чого? Смотрите, вырежешь 5 и 10 все. Сейчас, да, посмотрим. Ну мы, кстати, и вышлем Потребляй, листику. потребляй. Ага. То есть надо стабилизатор, без стабилизатора эта вся штука. Ты выставил ровно 5 миллиметров без запасов. 5? Да, без запаса, чисто 5, 10, 15, 25. Ну, а потом уже можно смотреть, как оно выгрызает. Добавить, не добавить. Да. От материала ты. Который мягкий, он почти не съедает. Который жесткий съедает. Ну, в труху выходит, да? Дядя. Значит, 15 тоже выставил. Да. 15 и все, да? Да. 25 нужно нет. Нет. Да. Ага. Ты куда побежал? Сколько? 17 сейчас упадет, это ампер 10, всего назад. Да? Вот нагрузка, я говорю, все. Сейчас вот Ай, стоп! Ну-ка, снимаем. По одному листику. Подожди, сейчас он заглушит. Да, верхний убираем вообще на мусор. Что, Коль, не отрезался? Не, это когда он первый. 9 и 17, это 8 ампер. Это почти Еще 2 один. киловатта, блядь. Угу. Так, Чуете, шеф? показываем. Дэн, нахуя мне на видео твой пиздеж? Не смотрите мой пиздец. Придется глушить, блядь, опять, сука. Охуенно режет пизда. Охуенно именно. Давай вот так.
Ага. сделал. 5, 10, 15. Померили? Да. Да. Обзор.